श्री श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। श्री नताय गौर हरि गोविंद जय। साद्वैतम सावधूतम परिजन सहितम श्री कृष्ण चैतन्य देवम श्री राधा कृष्ण पादम सहगण ललता श्री विशाखामंडितांश्च अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितम येन तस्मै श्री गुरवे नमः। जयतां सुरतौ पंगो मम मंद मतेर्गति मत्सर्वस्व पदाम्भोजौ श्री राधा मदनमोहनौ नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमदीरये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यः एव च पत्तानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हे श्री सनातन प्रभो करुणाम्बुराशे हे रूप दुर्गत जनित दयावलोको हे भट्टयुग्म सुमते रघुनाथ दास श्री जीव मे कुरुत मंद मते दयामुद्रा यम प्रियंत मन पेत मपेत कृत्यं द्वैपायनो गृहकार आयुहावो पुत्रेति तन्मयतया तर्वोभिनेदु तम सर्वभूत हृदय मुनिमानतोऽस्मि बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। परम मंगल श्री श्रीमद् भागवत महापुराण षष्ठ स्कंध वेद वेद वस्तुस्य श्री श्रीमद् भागवत श्री परीक्षित हर द ग्लोरीज ऑफ श्री हरिनाम परीक्षित महाराज सुशल अस्लावी हरिनाम स्तोयिनी एंड ही अगेन आस्क्ड द various srishti prakaran, how the this creation was increased by the son of Shri Brahma. И также услышал о том, как разрасталось Шришти творение благодаря сыновьям Брахмы. Шри Шукдев ji is answering ke yada prachetis putra we are starting from 4th chapter of 6th Shastai Vesu Shvardai Bhava. So, यदा चेतस पुत्र दश प्राचीन वर्ण अंत समुद्रात्मना दर्द शुद्धा दुर्मयी कृता भाई द प्रचेता हु वाज द सन ऑफ प्राचीन वर्ण टू हूम श्री नारद जी हैज प्रीस्ट द ज्ञान पंचाध्यायी कुरंजन उपाख्यान वी आर लर्न आर दे दैट सो दे प्रचेता आफ्टर परफॉर्मिंग They are tap and getting the ashirvad blessings from Shri Narayan. They came out of the water, of samudra, of that ocean. Прочеты сыновья Прачана Бхаги, которому Нарада Муни проповедовал Гьяну и рассказал Пуранджана Упахи, как вы слышали, после того, как они благополучно завершили свои аскезы, они вышли из океана и получив благословение Нарады. And they saw that everywhere there is trees. So they created
as well as fire, and started to burn them and to destroy those woods. И увидев, что все заросло джунглями на земле, они призвали воздух и огонь и стали сжигать эти леса. At that time, the moon Som Devta reached there, and he said that please do not destroy these vegetables, these trees. Бог Луны заступился за деревья, попросил прочеть, оставить их в покое, не сжигать их. Because wood and trees, these are the base of our life. Он сказал, нам необходимы эти растения, эти деревья, потому что это основа нашей жизни на земле. They are also living creatures, and they should not be unnecessarily destroyed. И сказал, это тоже живые существа, вы не должны их просто попросту уничтожать. In Mahabharata, it is very vividly described that the trees has all senses and they have shabd, sparsh, roop, ras, gandh, everything is there. And they have so many feelings also. В Махабхарате очень подробно описано о деревьях, что у деревьев тоже есть обоняние, зрение, слух, они могут касаться, у них много чувств есть. And it is proved that if a person is having a axe and is trying to just cut the tree trembles and it feels fear and it reacts evil. Это проман того, что просто нельзя срубать деревья. Когда человек приближается с топором, дерево начинает дрожать от страха и волнения. То есть это живое существо тоже с чувствами. And with love, a person is just caressing the tree. And if he is showing or playing the music, then the chord becomes much more better than a normal chord. Даже сейчас уже много научных исследований есть, которые доказывают, что деревья реагируют на эмоции, то есть растения реагируют на классическую музыку очень благоприятно, что урожай будет гораздо лучше, если дерево или растение окружать любовью, заботой, разговаривать с ними, гладить их. So in physical science also, as well as in Shastra, it is also described that trees has all senses, shabd, sparsh, roop, ras, gandh, they all feel. They feel everything. So, Madhumebhya, Mahabhava, Dinebhya, Drogumarati. You should not have the enmity with these trees. То есть уже даже наука подтверждает то, что Шастра поведала тысячи лет тому назад. И поэтому Сома, Бог Луны, сказал, не смейте уничтожать эти деревья. You should increase the trees. We should do the Not we should destroy them. Он сказал, озеленяйте планету, а не уничтожайте деревья. Then they stopped burning trees. Прочет перестали уничтожать деревья. And at that time, the trees gave him a gun and said that you bury this gun. And by that, please, Bhakshi Eshavara Kanya, Patni Kwe Prasigriyata, you accept this girl, this lady, as your Patni. И в форме благодарности деревья предложили прочитать свою дочь Маришу, сказали, вы можете жениться на ней. Her mother is a Apsara, and he has given it to us, we trees. To protect this, to care this girl. Это особенная девушка, потому что мы ее приемные родители. Под нашу опеку ее поместила ее мама, Апсара. And then the Pracheta, 10 Pracheta, they accepted as his wife, and from that Shri Dakshapriyapati produced the son. His name is Dakshapriyapati. И тогда прачеты женились на этой девушке, и у них родился сын Дакшапраджапати. Дакшаприyapati went to Aghmarshan Tirth
It is also a very auspicious place, Agmarshan, and it is in the bank of, in the coast of Saraswati Nadi, as well as where Saraswati Nadi meets big ocean. That place is Agmarshan Tirth, and there Sri Daksha Prajapati performed the austerity. И тогда Дакша отправился в Агмашутирту, святое место, расположенное там, где река Сарасвати втекает в океан, и там он совершал аскезы. Бхагаван appeared before him, and Дакша Прджапати then prayed Shri Narayan with Hans Kujista. И тогда Господь Нараяна предстал перед Дакшей, и Дакша вознес ему особенные молитвы. Hansa Kujastha is not the experience of Daksha Prajapati, because Daksha Prajapati is standard is not, his spiritual standard is not so great. Still he is a journeying man, he is a grassy, and he want to increase the what? Is a creation, but whatever he has described, he is praying in this stotra. That stotra is actually of a very great yogi, Eli Hansa, and he is only representing it, reciting it. И вот эта молитва, она удивительная молитва, но Дакша позаимствовал эту молитву у великого йога, потому что у самого Дакши духовная квалификация достаточно низкая, больше как обывателя, его интересует материальное благополучие и так далее. Но вот молитву он эту позаимствовал, и она выражает очень глубокие духовные сентименты. So it is called Hans Guhyastha. A Hans, Hansa. What? Hans means a limited person. Hans is very much famous to make milk and water separate. So who has left this what? So he is Hans. Hans means a jnani, a limited person. Hamsa – это лебедь. Но лебедь в Индии считается символом вивека, способности различать. Он может разделять, отделить молоко от воды. Поэтому всех просветленных личностей называют Хамса или Парамхамсой. То есть Хамса – это гьяни, это великий философ, это освобожденная душа. So whatever he has experienced, that experience is direct. So there is two types of experience. One is indirect experience, aparoksha anubhuti, and one is the other is direct experience, paroksha and aparoksha anubhuti. Two types of experience are of two types of the experience of Brahma is of two types. One is paroksha and other is aparoksha. Есть две формы восприятия брахмана: непосредственный и косвенный. Парокша и апарокша. As a man like me is also saying that Brahma Satyam Jagat Mithya, Brahma is Satya, everything is Brahma. We are also saying, we are also, so many times we are saying, Shri Arama Samjajami, but we are saying this as a parokshan bhakti. The other person has said, Shastra has said, so we are representing it, we are reproducing it only. But we have not experienced it. But a yogi has experienced it. So this is not the aparokshan bhakti. It is not the direct experience. But whatever is described here, that is indirect. То есть есть настоящая истинная реализация, реализованные знания, есть теоретические. Мы тоже все повторяем, как мы можем как попугаи повторять то, что шастра гласит, что Брахма повсюду, что Брахма самый великий. Но мы по факту этого не осознали никак на своем опыте. А йог, он уже реализовал это, он это знает как факт, потому что он это испытал. In Gyanmarga it is described that whatever is spoken by mouth, spoken by the language, that is all actually, that is all it is not the direct, it is not the supreme experience. The experience what we
whatever is expressed, it is only a glimpse of it that is reproduced by through language. То есть в йога-марге считается, что то, что выражается словами, это лишь толика того знания, того опыта, который существует на самом деле. So they say that jnana is vrittivya, not phalvya. That means whatever is experienced in actually experienced, that cannot be reproduced in likeness. То есть есть такие истины, есть такие состояния, которые не поддаются описанию никакими словами. То есть это надо испытать и пройти самому, чтобы осознать. And in Brahmanubhuti, the language is also left far, far. It is left far. So it is not whatever is said by speaking, that is not the actual description. Поэтому слова всего лишь слова, они не могут во всей полноте. То есть речь бессильна описать глубину вот абсолютной истины. If Sri Krishna has given a person a transcendental form, a transcendental language, then in Vaikuntha or in Sri Vaikuntha or even in the Vishwara, he will speak. Otherwise, whatever is spoken in Shastra, it is not the real thing. It is not the perfect thing. Not real. It is real, but not perfect. It is not perfect. Потому что лишь только когда Кришна наделяет человека уже духовным телом, духовной речью, то тогда человек может действительно толком что-то поведать. Но просто вот эти общие пересказывания, даже то, что мы читаем в шастре, это не является пределом того, что есть на самом деле. It is only a indication or a gesture, whatever a person is experiencing, that is whatever he is saying, that is only a gesture or only a indication that it is of that type, but not the perfect. То есть это как указатель на то направление, в котором человек действительно что-то испытывает, это как подсказка, но это не является полной историей того, что на самом деле происходит. Просто как вспомогательная такая идея, чтобы подвести нас ближе к этой мысли. And he's saying that the Shaktiman can live without even Shakti. But Shakti cannot live without Shaktiman. Считается, что Шактиман, властелин энергии, может жить без Шакти, но Шакти не может существовать без своего хозяина, Шактимана. Sometimes Shaktiman manifest his Shakti, but Shakti cannot be manifested without Shakti. Шактиман может явить свою Шакти, но Шакти не может проявляться без своего Шактимана. Heat cannot live without fire, but fire can live without heat. Огонь может жить без тепла, но тепло не может существовать без огня. There is also everything is Panchamahabhut and fire is also here, but there is no heat. Элемент огня присутствует во всех грубых элементах, но все же вы в этом футляре не видите тепла, тепло он не источает. So in the same way, Sri Krishna can live, Krishna can stay, exist without Shakti. Narayana can stay without Shakti, but Shakti cannot stay without Narayana. Нараян может жить без Шакти, но Шакти не может существовать без него. So it is the power of Narayan that whenever he wants, he may manifest Shakti, and if he is not desiring, then he may not manifest his Shakti. Поэтому по своей сладкой воле Нараян решает проявлять свою Шакти, где бы то ни было или нет. So in this way, the Partattva or the Kutastha Padartha is described in this stuti, in this prayer. Вот эта молитва выражает Кутастха Падартху. Kutastha means the last basic padartha, basic thing that is called Kutastha. Kutastha — это
последнее. As for example, it is an example of all that I am wearing this clothes. На мне это курта. Курта. Багалбанди. Before, beneath it, it is skin. Beneath it, it is flesh and blood and then about my life. То есть это слои, как вот, допустим, это одежда, под ней кожа, под ней там фасция, потом там мышцы, кости, и так до самого-самого последнего мы доходим, то есть там атма. And that life is also resting in my atma. То есть жизнь, а потом эта жизнь, прана, вот это уже покоится в атме. So which will never finish? Like Vikshetra and Vishvian never transform. That thing will be called Kutas. Like Vikshetra Rahitam Kutasam. That will not demolish and that will not transform. That padartha is, that thing is called Kutas. Kutas the padartha, это то, что не уже неистощимо, неделимо, не гибнет никогда. То есть атма тоже будет Kutasta. Like Vikshepa Rahita. Like Vikshepa Rahita. Neither like is, it is not melted or demolished. Невозможно уничтожить. Vikshepa means there is no transformation. Нетрансформируемое, неуничтожаемое. So it can be said that as wrapper and wrapper and wrapper, and as soon as we will remove the first wrapper, the inner wrapper, the inner wrapper, at last what will be remain, that will be called Kutas. Kutas это то есть последнее, если у вас какой-то сверток, это много оберток, вы эти обертки в каком-то подарка добраться. Снимаете, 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 наконец добираетесь до самого подарка. Вот это как Kutas, то, что там самое последнее. And that Kutas is Brahma. И вот этот Kutas это Брахма. And Krishna Brahma is Brahma, the same. So that Kutas is Kutas Padartha is Shri Krishna. Конечно же, Кришна и есть этот Брахма. Shri Narayana appeared before Daksha Prajapati and he was having eight arms. И Господь явил восьмирукую форму, представь перед Дакша Прией. He was very much beautiful and full of opulences. Господь был неописуемо прекрасен и преисполнен своих достояний. And Bhagavan said that this is a very good girl. It is Ashikni Kanya. And you take it. And it is the daughter of Panchajan Prajapati. And he has given it to me and I am giving it to you. You should marry her. Ashikni Kanya. И тогда Господь представил красавицу Дакши Праджапати и сказал, это дочь Панча Джай Праджапати, он отдал ее мне, и я даю ее тебе. By the power of his tap, Дакша Праджапати produced 10,000 sons in that wife. И мощь. Мощью своих аскез Дакша подарил своей жене 10 тысяч сыновей. And ordered him that you go to the coast of ocean and then there meditate Shri Narayana. И повелел им, отправляйтесь на берег океана и медитируйте там на Господа Нараяну. Because at that time even the Srishti was not all the Srishti was mental. It was not physical Srishti. The creation was not physical. It was mental, mansik Srishti. В то время творение еще было на уровне ментального творения, но еще не проявилось физически, материально. And why those 10,000 sons, Hareshu, they were doing tap. И когда эти 10 тысяч сыновей совершали тапу, там Нарада предстал перед ними. And Narada asked that you are very childish persons.
that you are doing this tap to get creations, srishti. Have you ever thought that what is the end of this earth? И Нарада сказал, откуда у вас такая инфантильность? Зачем вы совершаете эти аскезы, чтобы явить творение? Вы хоть когда-нибудь задумывались о цели существования этой земли? Нарада asked 10 puzzles to those Дакшаприяпати, those Харьяшва, son of Дакшаприяпати. The first puzzle was this. Do you know the end of this earth? Он загадал им 10 загадок. Он сказал, вы возраст этой земли знаете? And they thought, and they answered that, yes, the end of earth will be while a person will get salvation unless if he will have the attraction that I am Prakriti, I am Sattva Rastam. He will get the bodies changing, but he will not get rid from Maya. The horse will die and cow will born. Cow will die, dog will born. So this all will be going on. So the earth will not be finished. Earth will be finished while a person will get salvation, moksha. Нет, не возраст, а конец. Он говорит, знаете, когда наступит конец этой земле? И они ответили, что конец земле наступит, когда человек получит мокшу. А если он мокшу не получит, отождествляя себя с материей, то он будет просто вечно тут существовать, перерождаться из тела в тело, из тела в тело, там, из лошади в корову и так далее. So getting this human body, a person should try and to have the motive of getting moksha. Поэтому, когда душа, оказавшись в теле человека, душа обязана стремиться к мокше, к освобождению, чтобы вырваться из этого круговорота рождения и смерти. Narada again asked, have you seen a emperor who is ruling the whole empire, but not seen? Not seen? Not seen. А, вы когда-нибудь видели императора, который правит всей империей, но он не видим никому? They answered that it is God. Они ответили, это Господь. So he is not direct. Even then, he is controlling the whole universe. Он никому не видим, но рука его правления, она ощутима всеми. Narada asks the other person that have you ever seen such a bill or such a gopha, cave, a cave where a person can enter but cannot come out. Затем Нарада спросил, вы когда-нибудь видели пещеру, в которую человек может войти, но выйти не может? And they answered that this grahastha ashram is that cave where a person enters but cannot get rid of it. Они сказали, семейная жизнь это такая пещера, зашел и уже не выйдешь. Грихастха ашрам. Then Narada answered that have you seen a lady who can change her form every moment? And she is so merciful that she can change his form every moment. She is changing his form. Затем он спросил, вы когда-нибудь видели женщину, которая обладает силой менять свой облик каждую секунду? And then Harishu, these 10,000 son of Dakshapriyapati, they answered that it is Maya Devi. Они сказали, да. Who changes his form every moment. Эту женщину зовут Майя Деви, сказали 10 тысяч сыновей также Приямбхати. Narada again asked a puzzle that do you know the husband of a prostitute? А вы знаете мужа проститутки? And he said that she Narayan is the husband of the Maya. А они сказали, Нарайан это супруг Майи. So, Mamsam Kushalipatim, Narayan is the husband of this Maya. Jeev is Maya Das,
and Narayana is Mayapati. Jeev is Maya Das. Jeeva – это слуга Майи, а супруга ее – это Нараяна. Narayana again asked, have you ever seen a river which is flowing on the both sides? Вы когда-нибудь видели реку, которая течет в оба направления? And Harish answered, yes, we have seen. This is the life, the river of life that's flowing for both sides, death and new birth. If a person is if a child is born, a yogi can say that he is grasped by the Kalsar, the serpent of the time, the death. And if a person is dying, then a yogi can say, oh no, do not care. He has gotten the new birth. И Харишвар сказал, да, это река жизни, она течет и к смерти, и к рождению, перевоплощению, потому что когда ребенок рождается, обыватели просто радуются рождению, а йог говорит, что теперь его схватила змея времени. А когда кто-то умирает, йог не плачет, не расстраивается, говорит, чудесно, теперь у него новое перерождение. So, death can be explained as birth, and birth can be explained as То есть смерть можно видеть как рождение, а рождение можно воспринимать как смерть. Narada again asked. He's asking 10 questions. Narada задает свои 10 загадок. He again asked that have you ever seen a mirror made of 25 metals? Вы когда-нибудь видели зеркало, сделанное из 25 металлов? A mirror that is made of 25 metals in a alloy form. Видели когда-нибудь зеркало, которое является сплавом 25 металлов? And he answered, yes, this body is made of 25 metals. Он ответил. It is such a very beautiful and perfect mirror. Сен-Дакши сказал, да, это тело есть как раз такое красивое зеркало, сделанное из сплава 25 субстанций. Then Narada asked, have you ever seen a swan who speaks the different noise? Different languages. А вы когда-нибудь видели лебедя, который говорит на разных языках? And Harishwar answered, yes, we have seen it. It is Shastra. Sometimes Shastra says, Shastra directs us to do karma. Sometimes Shastra directs us to do jnana. And sometimes to bhakti. And sometimes to the other things and worshipping of all other deities also. Он сказал, да, это шастра. Шастра иногда призывает нас совершать гьяну, иногда карму, иногда дает разные наставления, как будто бы внешне противоречивые даже. То есть это лебеди, говорящие на разных языках. Then Shri Narada asked to them, have you ever seen a wheel that is moving automatically? And nobody is moving it. Who is that? А когда-нибудь видели ветер, который возникает сам по себе, никто там его не вызывает, просто дует? And they answered, yes, it is Kala Chakra, the wheel of time. And time is itself God, a power of God. So the wheel is moving. This chakra is moving automatically. Wheel or wind? Wheel. То есть нет, когда-нибудь видели колесо, которое движется само по себе, не погоняемое ни к кем? Они сказали, да, это чакра, это колесо времени, оно катится само по себе, вращается. And the tenth question was this. Narada asked that, do you know the order of your parents, of your father or not? Нарада спросила, вы знаете волю своего отца или нет, его желания? And they answered, yes,
we know Shri Narayana is our father, and he always says, and he has sent us in this world, in this universe, to serve him. So the adesh of our father, the order of our father is to serve Shri Krishna. Да, нам ведома воля нашего Отца. Нам ведома воля нашего Отца. Наш Отец — это Господь Нараяна. Он послал нас в этот мир, чтобы тут мы служили Ему. Narayan smiled and laughingly said, "Oh, you know all these things. Even then, you are involving in this creation job." Нарада громко рассмеялся, сказал: удивительно, вы такие сведущие, и несмотря на все свои огромные познания, вы решили вовлечься в эту работу, создавать это творение. And immediately, by the kindness of Sadhguru, they got this gyan. This is a theoretical gyan, but as soon as the Sadhguru put his hand, palm on their head, they knew everything. And whatever they were thinking, that became a part of their practice. То есть Нарада благословил, так как Нарада Садхгуру обладает непостижимой силой, то тут же он дал им благословение, возложив руку им на голову, и все они прозрели. То есть вот эта теоретическая гьяна тут же трансформировалась в истинное осознанное понимание. Они обрели полное прозрение тут же. And they caught the feet of Shri Narada and said, that we will not leave you ever. Они ухватили его за стопы и сказали: больше от тебя мы ни на шаг не уйдем, мы остаемся с тобой навсегда. And you please instruct us, what should we do? And Narada said that there is only one instruction. Just leave everything. Just get shaped your hair and Jai Jai Radhisham. Нарада, они сказали: мы остаемся с тобой, учитель, продолжай наставлять нас, что нам делать? Нарада сказал: есть лишь одно наставление для всех, оно одинаково: сбрейте голову, оставьте все и радашьям. Занимайтесь духовным развитием. Дакшаприяпати hard it. And when he was noticed, he became very, very much sorry, as well as angry also, on Narada. Even then, whatever power he has rested in him of his tap, due to that tap, he produced again 100 new balls. И когда новости дошли до Дакши Прадьяпати, в том, что его 10 тысяч сыновей стали теперь брамачари и следуют наставлениям Нарады, он жутко расстроился и одновременно с этим разгневался на Нараду, подумав, что он ему устроил саботаж такой его миссии. Но оставшейся силой своих аскез он тогда произвел 100 сыновей. Their name was Shablash, and they also went on the coast of the ocean. Shablash and his сыновья отправились тоже к берегу океана. Narada had this taste, so Narada again reached there. Narad поджидал их уже там. And he again put the same 10 puzzles to them. Со своими 10 загадками. And they also answered in the same way. И все as their elder brothers has answered. И эти юноши ответили так же правильно на все вопросы, как и старшие братья до этого. And as Sadhguru Shri Narada bestowed his kindness on them and put his head on their head, they also get gyan in their practice. И этим сыновьям также досталась милость Садхгуру Нарады. Он тоже возложил свою ладонь на голову, они прозрели и поняли, что занимаются в жизни не тем. And they asked, "Sir, what should we do?" Они сказали: о, учитель, что нам делать? And Narada asked the same sentence. Мурмура, Джай Джай Раситара. Джай Джай Раситара. Прийти голову и go to bed. И бегите. Go to bed and fall.
forest and you also do Shri Harinam. Отправляйтесь в лес, возбивайте Харинаму. When Daksha Prajapati heard that Narada is very much being fond of this, and whichever to whom I am producing, Narada is so fond that he comes to him, then and sends him to the forest. So he becomes very, very much angry. И когда Дакша понял, что Нарада постоянно пакостничает ему, что кого бы он ни родил, Нарада приходит, проповедует со своими загадками и отправляет всех в лес. И Дакша разъярился. Шри Нарада also thought that I have shown the right way to 11,000 son of Daksha Prajapati. Let me try that what the father says. И Нарада думал, ну я уже сделал доброе дело, просветил эти 11 тысяч сыновей. Так что теперь надо поговорить с самим отцом, подумать, узнать, что он об этом думает. And Narada reached to Daksha Prajapati. И Нарада отправился повидаться с Дакшей при Пати. Daksha, at that time, Daksha Prajapati was very much sorry and full of anger. As soon as he saw the Narada coming, he stood up and just roared on Narada. А Дакша, конечно, уже был вне себя от злости в это время. Увидев Нараду, он тут же вскочил и стал орать на него. Aho asadhu sadhu nam sadhu lingena nastaya asadhu karyam arvakanam bhikshu marga pradarshitah. O Narada, who says that you are a saint? You are not a saint at all. Нарада, какой дурак называет тебя святым? Ты вообще никакой не саду. You have shown my son the way that is of the beggars. Что ты из моих детей каких-то нищих сделал, будущих профессиональных? You do not know that unless a person is get rid or he fulfills the three debits, he is not able to do paramartha, moksha sadhana. Что же ты наделал, Нарада? Какой же ты мудрый, какой ты святой, когда ты обрек моих детей на нищенство? Потому что разве ты не знаешь, что перед тем, как человек может претендовать на мокшу, он обязан исполнить три долга своих. Everyone is bounded by three debits. And Devrin, Rishirin and Pitrin. Devta, Rishi and Pitrin. These three debits are with him. Потому что каждый, кто рождается в этом мире, уже обязан исполнить три долга по отношению к полубогам, к Рише и к своему роду. Rishirin will be faced. Rishirin will be complete by giving Dakshina to the Gurudev or the Rishi to whom we are getting knowledge. Человек вызволяется от своего долга Крише, давая Дакшину своему Гурудеву, тому, от кого он получает знания. And Pitrin will be complete, will be faced. If a person is having and producing the next generation and giving the culture, giving the civilization to that new generation, and in this way he will get freedom, he will get he will surpass the credit of Pitri. От долга перед своим родом человек освобождается, рожая сына. Son or daughter, any. Сына или дочь, то есть он обязан создать потомство и передать цивилизацию и культуру следующему поколению. Таким образом он позволяет, так выплачивает свой долг своему роду. And the Devarim will be completed. Why we will offer the yajna, we will perform the yajna and will offer the offerings to Devata. А долг перед деватами, полубогами исполняется посредством совершения яги и разделения плодов яги между ними. As you are saying,
as you are doing, this is not the way to get Vairagya. That is not the proper way to get the Vairagya. Because Vairagya always comes while a person has experienced the sweetness of this world, then he will get Vairagya of it. Narada laughed and said, no, no, it is totally wrong. И затем также в завершение сказал Нараде, ты совершенно неправильно, неразумно поступил с моими сыновьями, подбивая их на вот эти преждевременные отречения, аскезы. Ты разве, Нарада, не знаешь, что вайраги, отречение проявится естественным образом после того, как человек вдоволь вкусит сладость материального благополучия и мирских удовольствий, и тогда эта вайраги сама появится. А Нарада сказал, прекрати говорить эти глупости. This is a wrong theory that thinking that by the excess of the bhog, a person will get renouncement. That is not proper. A person will get only for some time disgust from them, the things. But immediately, after some time, he will again be involved in those passionate activities. Нарада сказал, перестань говорить эту чепуху. Это не тешь себя надеждой, вот этими фантазиями, что пресыщение мирскими удовольствиями приведет к истинной вайраги. Да, человек может присытиться до такого предела, что ему все обостылит на какое-то время, но всего лишь на какое-то, потому что через какой-то промежуток времени его снова потянет наслаждаться. Поэтому никакой истинной вайраги в результате боги не будет. Because Vishya Vinavartante Narahasya Dehina Rasavaryam Rasam Tyatva. So, though a person cannot consume the food, even then, so he is saturated. And being saturated, he is not eating. But he has not left the attraction toward the food. That is, that instinct is in his heart, and that will again after some time it will revive, and he will be involved in the same things. Да, это правда. Если человек насытился до предела, наелся уже до отвала и больше не может, он не станет дальше есть. Но это не значит, что у него навсегда пропало чувство голода. Пройдет время, и он снова начнет есть. So unless a person will understand and will accept two things, that this sukha, this joy of material joy is not eternal, first thing. This joy is not eternal. And the second thing is that this joy is also accompanied with the sorrowness. Unless he is understanding these two things, he cannot live the material joy. Нарада сказал, до тех пор, пока человек не усвоит два принципа, что вся радость этого мира, она бренна и временна. Это первое. А второе, что все равно радости, любой радости всегда сопутствует элемент горечи какой-то, печали, разочарования. И вот до тех пор, пока человек не уверует в эти две идеи, он не сможет разорвать узы материального существования. Сансар ки кшанбхангурта ор асар. It is not stable, as well as it is not perfectly joyful. Unless a person is understanding, accepting these two things, he cannot leave samsara. То есть мирские радости, они нестабильны, это раз. А второе, они никак, нет чистой радости в этом мире, она все равно всегда с примесью какой-то боли и какой-то печали. And that attitude will appear in him only by Harinam Sankirtan and Hari Bhakti. If he has adopted Hari Bhakti, then he will get these two ideas. That sansara is asar, sansara is not eternal. It is just a kshanabhur. It is a chinji. А понимание того, что самсара это асад, что самсара она бренная и не вечная, не придет к человеку до тех пор, пока он по-настоящему не будет совершать баджан хари и воспевать харинаму. And what you were saying, that unless a person has got
Satas, the three lived, he has returned, three lived, he is not able to get Parabrahma. That's also wrong. Shastra says that from the very beginning, a person should try to get Brahma. И во-вторых, то, что ты сказал про три долга, с которыми рождается каждый человек, это тоже глупость, потому что шастра призывает каждого с самого рождения совершать баджан хари. It is not, we cannot wait that first of all, first we will get rid from three rid and then we will start bhagavad bhakti. No, from the very beginning, a person should try to Нарада сказал, у людей нет времени ждать, пока они исполнят. Некогда ждать, пока мы исполним эти три долга, этим деватам, риши и питри, потому что время, каждая секунда на в цене, поэтому сразу надо совершать баджан Господу. So Prahlada is saying that the Kaumara Acharya Prajna Dharma Bhagavata Nivyoha from the very beginning, a person should И Прахлад Махарадж проповедовал то же самое. С самого детства человек должен практиковать Бхагавад-дхарму, Бхагавад-бхакти. Дакша Приябати immediately said, no, no, I cannot argue with you, because you are so biased that you are always answering my every argument. So, I do not argue with you, debate with you, but I do not want to talk to you, as I don't want to have more dialogue with you. Так же сказал, знаешь, Нарада, ты тебе палец в рот не клади, я с тобой спорить не хочу, потому что тебе не скажешь, ты какие-то свои стихоплёстки там в ответ говоришь, давай прекратим этот разговор, вообще не хочу с тобой больше разговаривать. Nobody can win you in debate. I will get giving you a curse. И с тобой не поспоришь толком, поэтому я лучше прокляну тебя. So as you has felt it, as you have destroyed the place of my son in this palace, I am also cursing you that you will not get a place. Anywhere, and you will always remain roaming and roaming. Вот я тебя проклинаю за то, что ты лишил моих сыновей возможности жить у себя дома в моем дворце. Я проклинаю тебе, чтобы ты себе места нигде не находил, что тебе придется вечно странствовать с места на место, будешь как неприкаянный. And Narada accepted this curse. Нарада сказал, хорошо, беру твое проклятие. It's mainly that. As much as I shall roam, then it will be very much beneficial to me. That because by roaming, by walking, my body and my health will be better. Нарада сказал, принимаю твое проклятие, потому что ходьба, она полезна для здоровья. Я буду крепким и буду много путешествовать везде. Это хорошо для меня. And if a person is always taking bad rest, he cannot survive. Сказал, если я те ленивые, которые всегда дома на диване сидят у себя, они никогда здоровыми не будут, не выживут, а я буду закаленной. And as much as I will be active and roaming, I will try to remove the malishness of the hearts of persons of all company, all the persons in which context I am doing. И заодно, пока я всем путешествую, я буду избавлять всех, кого я встречаю по пути, от всех анах, от всей скверны из их сердец. Shri Shukdev says, Shukmani says that etavan sadhavadohi tit kshetaishwaraha swayam. This is the nature of a sadhu, that he always have the tolerance is the main thing of a sadhu. И Шукадева Госвами прокомментировал на эту лилу, сказал, вот это показательный пример того, как садху обладает выносливостью. То есть он терпит и сносит все. So though he is competent to answer and to
punish the person. Even then, Narada is not punishing Daksha Prajapati and he is accepting his caste. То есть самообладание – это такой признак, симптоматика садху, потому что Дакша не под силу проклинать Нараду. Нарада может ему такое контрпроклятие дать, что мало не покажется, но Нарада просто с улыбкой принимает все. And in this way, Narada went, and immediately Shri Brahma reached to Daksha Prajapati. И Нарада покинул дворец Дакша Прияпати, и мгновенно вслед за тем Нарадой во дворце появился Господь Брахма. And he reminded him, that Дакша, the creation is not increasing. What is going on? Он пришел напомнить Дакше, что происходит, почему наше творение не растет, в чем задержка вы. And Дакша Прияпати told that you are saying to increase creation, but Narada is a great hindrance to whom I promised. Narada sends him to the forest. А Дакша сказал, да, тебе легко говорить, плодитесь и размножайтесь, вот я плодюсь и размножаюсь, а Нарада все время пакостничает, кого бы я ни рожал, он их тут же в лес ссылает, медитировать. Брахмаджи suggested him that now you produce 60 girls. Так, он сказал, ладно, хватит мальчиков рожать. Давай рожай девочек, уже лучше тогда, чтобы Нарада их в лес не сослал, рожай 60 девочек. Дакша Прияпати doubted that if I had probably, I would have produced girls and Narada reached there and he made wish to them also, and then he can suggest that you get shaped and you also go to Bharata. So what will happen? Дальше колебался, он думает, а вдруг он и до девочек моих, этот Нарада доберется, еще их убедит голову себе побрить там, и брахмачаринский ашрам переехать. Шри Брахмаджи said, no, Нарада is full of celibacy and brahmachari, and he normally does not have very much interest in ladies, sometimes he meets ladies. According to his business song. But normally he is not interested in ladies, so he will not come in the antapo, in the ladies' court. Но Брама успокоил Дакшу, сказал, ты не волнуйся, потому что Нарада, он настоящий брахмачари, он сам не подходит к женщинам. То есть если ему кто-то обращается за помощью, какие-то женщины, он, конечно же, поможет, но сам он не пойдет выискивать женщин в их женских палатах в Антапуре, поэтому это хороший план. Давайте изображайте девочек уже. And then Shri Daksha Prajapati produced 60 girls. И тогда у Дакши Прии родили 60 дочерей. And 10 of them was married to Dharma. 10 вышли замуж за Дхарму. And in Dharma and Murti, Shri Narayana Bhagavan was born. Bolo Bhakti Narayana Bhagavan ki Jai. Narayana. И у Дхармы и Мурти родился Нарайана Бхагаван. He gave 15 to Chandram. Отдал 15 дочерей богу Луны, Чандрами. And 13 to Kashyap Rishi. 13 Kashyap Rishi. And in these girls, so and others too, other also. And in this girl, the 13 was married to Shri Kashyap Rishi. То есть вот так он выдавал дочерей замуж, 13 вышли замуж за Кашьяпу Риши. Адити, Дити, Витика, Адити, Дити, Кашта. These are the wives of Kashyap Rishi. And in Aditi, there was 12 Surya, Dvadash Aditi, was born. И Адити родила 12 солнц, Dvadash Aditi. Dvadash Aditi. And among those Dvadash Aditi, one Aditi is, one son is
His name is Pusha. In 12 months, sun is called, sun has 12 names. And Pusha is also a name of sun. То есть она родила 12 солнц, потому что 12 месяцев в году, в каждом месяце солнце называют по-разному. И вот Пуша был одним из этих Адитий, одной из имен солнца. In Pusha, there was a Vishwarupa. И у Пуши был Вишварупа. So, the Vishwarupa was appointed as the Purohit, as the priest of Devta. И он родился у Пуши, сын Вишварупа, его назначили жрецом для полубогов, браманом, жрецом. So in Pusha there was Pashta, and in Pashta, Pusha has adopted Pashta, and in Pashta it was Vishu. То есть нет, Двашта был отцом Вишварупы, у Пуши родился Двашта, а у Двашта родился Вишварупа, и Вишварупа стал жрецом для девы. Raja asked that Devta has his priest, their priest, Shri Brahaspati. Devta has already their priest Brahaspati. Why they have appointed Vishnu as their priest? И Парикшит Махарадж с недоумением спросил Шукадева Госвами, но у Девот уже есть их Брихаспати, главный жрец, зачем они назначили Вишварупу жрецом? And now Shri Shukadev Ji is studying the katha of Shri Param Bhagavat Shri Vritrasa. И сейчас мы услышим, и сейчас Шукадева Госвами поведает историю о великом Вритрасуре. Shri Shukadev says that while Indra got the crown of Swarg, his victory procession was taking place, and at that time everyone was with him and hailing Shri Indra. Однажды на Сварге был праздник, был парад, Индра выехал на этот парад, и все подданные радостно приветствовали своего повелителя. Indra reached to his court, and one day he was sitting on the crown, and at that time in court, the Apsaras was dancing, the musicians was playing music, and they are performing their performances, and Indra was having is drinking at that time with Puloma, with his wife Shachi. И Индра вошел в свою тронную залу, сел на трон, начались музыкальные выступления, танцы, музыканты играли ради его удовольствия, апсары танцевали, и Индра стал пить вместе со своей женой Шачи. Meanwhile, Shri Brahaspati ji arrived there in the court. И в этот момент его гуру Брихаспати прибыл во двор Индры. Normally, while guru come, the Purohit come, Indra used to rush to welcome him on the gate. Обычно, следуя этикету, когда прибывал гуру, то Индра вскакивал, выбегал к воротам замка, приветствовал его прямо там у входа. But today, Shri Brahaspati has reached in the court, even and Indra has even seen him. Even then, he is not responding to him. Но сегодня возникла проблема, несмотря на то, что Брихаспати сам уже вошел во дворец, зашел в тронную залу, и Индра уже заметил его там, все равно Индра никак не отреагировал, не поприветствовал своего учителя. Brahaspati ji immediately understood that the pupil is full of arrogance, abhimana. И Брихаспати понял, что ученик возгордился. And unless he will get the punishment, he will not come on the right platform.
Он понял, что ученик зазнался, сейчас его придется лечить, потому что если его должным образом сейчас не наказать, то он не выздоровеет и не восстановится. And Brahmati ji took it as his insult that I am here and Indra is not healing me, he is not responding me, and he is not welcoming me. So Brahmati returned to his ashram and he decided to return to his ashram. Брихаспати обиделся, подумал, недостойно ученик поступил со мной, это гуру Авагья. Он принял оскорбление на свой счет, мгновенно развернулся, покинул дворец Индры и отправился в свой ашрам. Immediately Indra got repentance and he thought, said that, oh, just see the bad attitude of this belt. I got this belt and it made me such intoxicated that I have not respected my guru. Как только Гурудев покинул дворец, Индра встрепенулся тут же, пришел в чувство и подумал, какой ужас, что я только что наделал, как я посмел себя так повести по отношению к учителю, вот совсем охмелел от этого своего состояния, богатства, вот до чего меня эта хорошая жизнь довела. I will leave this furiousness and I will again go to my guru. Shri Brahmati ji, and I will make him, I will plug him in anyway. I will make him beg pardon for that. Индра осознал свое безобразное поведение, он подумал, я совсем опьянел, мне надо срочно протрезветь, пойти извиниться перед Гурудевом, умолять его о прощении, чтобы он простил меня за вот этот проступок. But Brahmati ji was disappeared from the ashram. Но Брихаспати нарочно спрятался, ушел из ашрама, Индра не мог даже его найти, чтобы извиниться перед ним. Шри Шукрачарджи got the chance and he motivated the asur that this is the best time. Attack on swarga and get the power of swarga. То есть, как только мы оскорбляем духовный авторитет кого-то старшего, мы тут же слабеем, мы теряем все, и духовное, и материальное. И новости дошли до Шукрачари, что Индра оскорбил своего Гурудева. Он понял, замечательно, сейчас будет прекрасная возможность штурмовать сваргу. Повелел всем асурам, готовьтесь сейчас к войне, мы пойдем захватывать сваргу, потому что Индра сейчас оскорбил своего учителя, и он однозначно проиграет эту битву. Indra and other devata was dislocated from Swarga because they do not have the protection of his Gurudev and the guidance and instructions of his Guru. И так как Индра сам подрубил сук, на котором сидел, он лишил себя благословения своего Гурудева, защиты, его наставлений, то очень быстро асуры завладели Сваргой и изгнали полубогов оттуда. They get the shelter of Brahma, and Brahma said, oh, it was very much wrong that you have insulted your Guru. But without Guru, without a priest, you cannot win, and you cannot get Swarga death. So now it is essential to make any person Rishi. So you go to Dadhichi Rishi. Бишуру. И когда деваты побежали плакаться Брахме о том, что они потеряли сваргу, Брахма отчитал Индру, хорошенько сказал, как ты смело оскорбляешь своего учителя. Сейчас у вас нет жреца. Вообще, кто будет совершать яги, кто будет проводить ритуалы. То есть ты совершил огромную глупость. Как всегда, и теперь вам срочно необходимо найти себе жреца. Поэтому иди к Вишварупе и проси его стать вашим жрецом хотя бы временно. And while they proposed him, Vishwarupa smilingly said that Vikaritam Dhamshilai Brahmavarcho Pabhyam Katham Madhvidho Nana Lokeshai Abhi Achatam. Though this priestship is very much discarded and it is very much chastised by the person, by the santra.
Но когда Индра и Деваты пошли к Вишварупе и попросили стать его их жрецом, он сказал, что санты, святые личности, они порицают наемное, вот это, стать наемным брахманом или жрецом для кого-то. Это недостойное положение для брахмана, идти на работу. Because a priest had to take the donation of every kind, even as a repentance, whatever prashchit is being done as a repentance, he has to take the donation for that. And by this, his own tap and his own power is minimizing, is lessening. So nobody, a wise person, does not accept the purohitship. Поэтому он сказал, что мудрые браманы, они ценят свой тейджа, свои их богатства, это их аскезы. И когда они берут деньги взамен за провождение ритуалов, там чего-то, чьих-то там искупления вины, праящитов, то они теряют запас вот этой своих аскез, своей пуни, и никто этого не хочет. If a person will take money or food of a dana, then his tapa will be reduced, and Sri Vrindavan, Sri Bhagavata Singh says that Vyaha Anagat Karato Rajadan Grahadan Bhagavat in Pacho Lahe Hoi Bhagat Karhan. If a person will eat five types of anna, his bhakti will reduce. Five type of what? Bhakti. Five type of anna. Anna, food. То есть есть такие предостережения, что человек должен быть преданный, осторожен с принятием денег от других, пожертвования еды даже. Говорится, если человек кушает пять видов еды, он теряет свой тап. Bia. Bia means the feast in Venice. Если человек идет покушать на чудо-свадьбу, он растеривает запас своих аскез. Kanagat means the food or feast of Shraddha in Shraddha Paksha, in Pitri Paksha. Если вы идете на чьи-то поминки, кушать еду, тоже теряете свои аскезы. Karpa means the feast that is given against the cremation or a person is dead, then the Trodasha or Dwarasha, the feast that is given, food, by that also one's bhajan will reduce. То есть тоже испортите себе бхаджан, пойдете на похороны, но после похорон там поужинаете, тоже повредится бхаджан. То есть вот эти все 40 дней, там 3 дня, все вот эти ритуалы, связанные с умершими, все это наносит вред запасу аскез и способности думать о Кришне, успевать. And Rajdhan means a huge, very heavy amount in any way that is, if it is given. Rajdhan. Rajdhan means the great dhan. Или в любом случае, если просто переедает человек, просто вот уже там как каждый раз, каждый прием пищи для него пир, это тоже очень вредно. And grahadan means the donation to minimize the navagraha, new planets. So by that grahadan, jyotish, grahadan, surya, ram, ketu, these. И всякие вот астрологические там упаи, ритуалы там благоволить Сатурна, Солнца, Раху, Кету, вот все эти тоже, если там какие-то просады или какие-то пожертвования, это тоже не на пользу баджане. But a priest cannot deny it, because he is the priest, and first of all, he will be fed. А жрец не имеет права отказаться, он-то главный проводящий ритуал, значит, его и будут кормить в первую очередь на похоронах, после кремации, на свадьбе, на ритуале там, поклонения Сатурну и так далее. То есть он обречен на то, чтобы покушать это. So one should take maksha to taste the sweetness of the lips of Shri Krishna, not as the dam. Or as the donation, or to remove, minimize the sins
if he is taking these things to remove, right, to remove the sin of other person, then he has to face those sins. То есть Вайшнав почитает Махапрасад в надежде вкусить нектар Шри Кришны, то есть с достоинством и с почтением и в маленьких дозах. А когда человек как-то соучаствует в каких-то ритуалах, где кто-то избавляется от своей плохой кармы, пытается ее там раздать всем, чтобы там душенька к Богу попала, и вы участвуете в таких пирах и поедаете это, то вы, соответственно, теряете часть запаса своей там sprinkling on the earth, and he is choosing it, and by that he is carrying his life. That is shilvritti, and unchavritti is while the heap of the grain is reached in the market, and the buyer and seller has said sell that grain, that heap, and something is left there. The rest is left there, and it is sprinkled. By collecting it, a person is leading his life. That is the uncha bhakti. So that is very great bhakti. И Вишварупа сказал, я довольствуюсь малым, мне ничего не нужно, я не жадный человек, я выживаю тем, что собираю зерна риса, которые остались там в поле после собранного урожая, или что-то собираю, какие-то зерна на базаре после того, там, когда продавцы уже все закончили продавать, там что-то рассыпалось с весов, валяется, я сгребаю это в горсти и на это живу. So why you are in my shelter? Even then, because you are in my shelter, so I should protect you with my life. In this way, Shri Vishwarupa has accepted the priestship from all those Tirtha. Но Вишварупа сказал Индре и Девотам, но так как вы просите меня о покровительстве, я не могу вам отказать, поэтому я дам вам свое покровительство и готов буду защищать вас, ваши интересы, даже собственной жизнью. И он принял вот эту должность жреца для Девот. And by Narayan Kavach Vidya, Indra caught his lost wealth again and sit on the crown of Swarga. И тогда он совершал Нараян Кавачи Видья для Индры, и с помощью Нараян Кавачи Видьи Индре удалось вернуть себе Сваргу и занять снова престол там. The central idea of Narayan Kavach is this, that everywhere Narayan is pervading. And so, the so-called enemy, in that enemy also, Narayan is there. И суть Нараяна Кавачи Видьи заключается в понимании того, что так как Господь повсюду, то Он даже в наших врагах, то есть видение, что Господь везде. And while I am seeing Narayan in my so-called enemy, then how that enemy can hit me? То есть вот это мировоззрение, что мы должны видеть Бога даже в препятствиях и в так называемых врагах, и когда мы видим Господа в их сердцах, мы должны понимать, что какой вред они могут нам принести, когда это Господь в них. So Narayan, please protect me. And actually say, I am not taking the enemy to be the enemy. I am taking him as my upasya, as my desired person. И Нараяна, пожалуйста, покровительствуй мне, защити меня, и я больше не вижу перед собой врагов. Это не враги, это объект моего поклонения, потому что в них я вижу тебя, Господь. This Narayan Kavach Vidya was accepted by a Brahman previously. Раньше брахманы всегда воспевали эту Нараян Кавача Видью.
And he brought this vidya, this knowledge in himself, in his body. Он как-то в свое тело вобрал это учение. Yes. What does it mean, Gurudev? So, there is two types of having the opulences. One is Atma Rupa and the other is Deva Rupa or Agni Arupa. Agni Arupa and Atma Rupa. Yes, Atma Rupa and Atma Rupa. The base of having Vidya. Есть два вида обрести знания: Атма Рупа и Агни Арупа. As Shri Krishna is there, but in the deity, we are installing the deity as well as we are inviting Shri Krishna. That oh Shri Krishna, you come and you take place in this deity, and this deity is Shri Krishna. То есть Мурти Пратишта and doing Пратишта, Шри Кришна is there. То есть, that is Мурти Арупана or Агни Арупана. То есть когда in fire, he is installed. Or in deity, he is installed. Например, Господь повсюду, но мы хотим как-то зафиксировать его локацию для поклонения, чтобы это было понятно нам. То есть мы устанавливаем божества, да, они сделаны из мрамора, из вайны. И мы призываем Господа в церемонии пран пратишты, устанавливаем божества. Господь, пожалуйста, проявись в этих божествах. То есть мы накладываем, как проецируем Господа, аропа делаем. И это можно на огонь священный делать, огни аропа, или мы делаем это на мурти Господа. The other way is this, that a person is roaming, he is a renounce. Having the renouncement and he does not have anything and he is having that duty in his heart, yes. In his body also, and he is placing, installing the duty in his heart. А есть ситуации, где кто-то великий преданный наначальник, нишкинчан, у него ничего нет, ничего материального, тогда он просто устанавливает божество в своем сердце, то есть или в теле, в себя прямо это устанавливает. Normally this procedure is not very much allowed or sugared. It is not applied much more. Because a person cannot maintain the purity and maintain the rules, because he has to go everywhere where if he is having Shri Krishna or Shri that Vidya, so he should follow so many rules and regulations. So normally it is suggested that Vidya should be or Agni should be installed in Agni, not in himself. Но это, вот эта процедура, этот ритуал совершенно не поощряется, особенно сейчас в Кали-Югу, потому что, чтобы носить Господа постоянно в себе и ходить там в какие-то погрязные места, то есть куда мы ходим каждый день часто, то есть это нежелательно, то есть тут строго надо соблюдать все ритуалы очищения постоянного и осознания, удерживать вот это осознание, что мы носитель Господа, что Мурти в нас постоянно. Поэтому это совершенно не рекомендуется, и рекомендуется устанавливать божества и даже видео, знания помещать в огонь или в какое-то священное место, объект, а не накладывать в себя. So, but it is installed in oneself, then his body will be very much transparent. Но когда full of very much light. Но тот браман, так как он установил эту Нараяна Кавача видео прямо в себя, а так как святыня внутри, то человек начинает сам светиться, потому что он полностью одухотворен. And when that Kaushik Brahman passed away, he died. Meanwhile, the Shatra Rath Gandhar was passing from the space, and due to that attraction, due to that his power, with Vimana, he fell down on the earth.
И когда вот этот брахман, который носил себе Нараяна Кавач Видью, он умер, оставил тело, то есть он лежал на земле, а Гандарва один пролетал в этот момент в небесах на своем Вимане, и вот сила вот этого Видьи как-то вызвала этого Виман упасть. То есть так повлияло на Виман, что там все эти потерял контроль, и он рухнул на землю. Then, by the power of, by the suggestion of Chitraketu, Shri Balakrishna, Balakrishna suggested Chitraketu that you do his cremation, then you can go. And Chitraketu did the cremation of that dead body. And he, Chitraketu, he is Chitraketu the same. Да, вот этот Гандарва, это будет, будет потом Читракету Махарадж, то есть это его история. So, having bathing in the river, then he could go. И то есть, и потом он услышал повеление, что он обязан кремировать, сжечь тело этого кушек брахмана, и только потом он имеет право покинуть это место. То есть ему пришлось кремировать этого брахмана, потом он обылся в реке и улетел на Вимане. Why? In this way, Shri Vishnu got the priesthood, and while he was doing the and making Indra, yet Shri Vishnu has this idea that everywhere is Shri Narayana. И Вишварупа совершал яги от имени Индры. И удерживаю вот это мировоззрение, что Нараяна повсюду. So, in offering, he used to offer some part of offerings, some ahuti, to devils also. Because he is thinking that in devils, Shri Narayana is also there. Так как он был вот этим сыном Адити, да, этим родом, это сур частично. Поэтому, когда он делал подношение, он делился плодами, то есть подношение делал иногда частично от имени Асур, понимая, что Нараяна он во всех, и в деватах, и равнозначно в Асурах. But Indra was afraid. He said, oh, our priest is having the friendship with the devils also. So, what day he may be deceive us. So, without any thinking, without any thought, Indra took his vajra and having his vajra, having his axe, Indra cut the three heads of Vishnu. No. At the same time, at the spot, he Но однажды Индра прознал о том, что Вишварупа делает подношение не только для девы, но и частично делает немножко там подношений Господу от имени Асур. И Индра перепугался, он подумал, работает на наших и на ваших, сейчас там скоро пропорции сменит и будет вообще только делать яги для Асур. И снова промечиво Индра, просто не продумав ничего, взял ваджру и отрубил три головы тут же Вишварупе. Because Indra killed his priest, so he got Brahmahatya. And Shri Vishnu was a Brahma, and he killed him, so he got Brahmahatya. А так как Вишварупа был Брахманом, то это очень наказуемо убийство Брахмана, то Индре придется вкусить еще плоды вот этой деятельности, убийства Брахмана. And Indra took that Brahmahatya in his palm. And was going and asking, will you exchange it, will you exchange it? But nobody was ready to exchange and to take that Brahmahatya. И взяв в руки этот грех убийства Брахмана, Индра пошел всех спрашивать, кто готов с ним поменяться на какой-то менее веский грех или что-то, пытаясь откупиться от этого греха, кому-то его сплавить. Но все отказывались, никто не хотел такого греха себе. After great effort, Indra got four persons buyer of that Brahma. И с величайшим трудом, после долгого времени, Индре удалось найти четверых
кому он мог частично раздать реакции за вот это убийство брахмана. He gave one part of that Brahmahatya to Bhumi, to Earth. Часть дал земле. And in Earth, Usa Bhumi, I don't know Usa Bhumi, not Earth, the Ambarji, that is the Brahmahatya. Вот эти пустыни на земле, вот это результат этой реакции за убийство Вишварупы. Одна четвертая. And in return, in gave this Vardhan, benediction to Bhumi, that if a, there is a dig, that cavity will be filled automatically. So this is the quality of the earth, that if there is a dig, То есть Индра договорился с землей, что он отдаст часть этого греха, появились пустыни, взамен он благословил ее, что если появляется яма, какая-то выемка, она со временем сама заполнится в земле. One part was given to Brikshi, and in that is the gold. The paste is Brahmahatya. И часть он отдал деревьям, вот эта древесная смола, которая течет, да, которая там как клей. And the value of that подъедают деревья. Вот это результат этого греха. That if the branches of Brikshi is broken, even then they will gather again their hands, their branches again. А взамен он благословил деревьям, что если даже им отрубят их руки, то есть ветки, то новые ветки вырастут. One part was given to the water, and the foam is the Brahmahatya in water. Часть он дал греха воде, и вот эта пена, которая появляется, грязная пена на воде, вот это результат этого принятия водой этого доли греха. And give him the ashirvad, so that to increase anything, the water will be used. Но дал благословение взамен, что люди будут добавлять воду в качестве чего-то, ну, чтобы что-то разбавить, развести, нужна вода. То есть воду будут использовать для того, чтобы увеличить что-то. And one part is given to the ladies. И женщинам досталась одна четверть этого греха. And there, the time is the Brahmahatya. И месячный цикл женщин, вот этот результат этого убийства брахмана. And they caught the Vardhan to have the interaction power at the time. Which? The Milan power. Ну за это он дал им такую силу, готовность к союзу в любое время. In this way. Головной боль. So in this way, in the get rid from that. Индра сам избавился от этого проклятия, разделив вот эти последствия реакции между землей, водой, деревьями и женщинами. Булбриндаван Бихари Лали Ки. Джай. Now how she Бритрасу will take birth. It will be described and the stuti of Бритрасу will be described. Шиндатай Гаура Хари Бо. Govind Jai Jai.